Если говорить про такого персону, как Пригожина, уже на останних мове-втынку его житей деятельности, чем можно его уважать, теж в полной мере российским оппозиционером? Конечно, безусловно, и это как раз российский оппозиционер, которого стоило бы уважать во многом. Я так, больше даже скажу, что с военной точки зрения бойцы ЧВК Вагнер, одни из немногих представителей подразделений, которые мы как противнику испытывали и испытываем уважение. Это не просто там какие-то мобики, контрактники. И Пригожин, он же тоже у него была определенная трансформация из абсолютно, там, так скажем, человека Путина изначально. Давайте вспомним его риторику уже под конец, вот там буквально перед незадолго до того, как был сбит самолет, когда он в открытую критику Критиковал и власть, и, и войну в целом. Так, я ведомое, ведомая. он кажет, что мы там ломились с дубинкой, чистопором. Да. Он, безусловно, враг. ЧВК Вагнер, безусловно, враги. Но это те люди, которые, в отличие там, от многих представителей так называемой либеральной оппозиции, по крайней мере, у нас пользуются уважением настоящим. Наскільки коректно буде порівняти фінали Пригожина і Навального, адже вони обидва за фактом здалися на милість Путіна і були вбиті, є определенная логіка в подобному порівнянні, но Навальний же був узником, якого просто казнили. По а Пригожин був неудобною фігурою, з которой потрібно було щось робити. Решение, которое было принято, оно не было окончательно взвешенным. То есть, оно еще маты и наследки, вы думаете? Я думаю, да. Ты чему Пригожин напишу до конца? Давайте так скажем, есть основания полагать, что на него надавили через семью, mm -hmm. через там определенные такие вещи, и ну, в, в итоге он остановился. Не оставили выбора ему. Yeah. Да? Ну, то есть, это не то, что там ему позвонили Лукашенко, он надумался. Mm -hmm. Вот. Ага. Я не думаю, что он ему звонил. А, он ведь так.